Коротше, я не хотіла їх брати, не тому що це не бренд, не тому що це ой, до чого тут бренди, купляй, що удобно. Ви не чуєте, що я кажу, що воно мені не подобається на ноги. Я вважаю, що ну, должно бути хоча б 5-6 пар кросівок, але ті, які ти будеш носити з удовольствием, а не просто тому що в діла, ой, удобно, треба брати. А воно не нравиться на ноги, я не буду його носити, воно буде лежати. Ну, все равно якісь сомнення берут, ну возможно, ну как бы воно классно, ну надо щоб хтось підтвердив. І Я вчепилась до Стівена, ну, потащила ж його в этот магазин, Ли, пошли подивися, я там миряю. А Стівен дивиться и так, это... it's okay. No, I could it's okay, це не okay. А потом он мне рассказывает, у меня были проблемы, говорит, в детстве там, ну, со стопами, что там чекосалапа счёшо, и ну, говорит, я там какое-то время ходил в ортопедической обуви, и каже, у меня все были вот такого, вот такого цвета вот эта ортопедическая обувь, и все на липучках, и каже, когда я бачу такую Таку обуву вона мене ну, понятно, асоціюється з ортопедической обувью, вона мені взагалі не привлекательна. Я так думаю, що меня мене теж Вот именно вот ці липучки наталкивают на ортопедію. Всі вона дуже великий розмір ноги. Я не знаю який, але він в нього якийсь прямо ограничий. Ну, що мужик здоровий, лапа здоровий. і лапа здорова. Представьте, девочки, Винход Худе всю жизнь в одних и тех же кроссовках. Я имею в виду, одна и та же модель, это асиксы. Вот только они делают на широкую, огромную ногу, ну, под его лапу делают модель. Единственное, что меняется в его обуви, это цвет. Он иногда берет там серенький, синий и ч... и то три цвета, серый, си... синий и черный. Ну, там иногда они в модели что-то там, какую-то полосочку сделают поярче, а другую потемнее, вот так. И за всю жизнь он ходит в одной и той же модели одни и те самые кроссовки. Это скучная жизнь, да? Но у него вообще туфли есть. Он на свальбу купил себе туфли. И вот у него эти туфли есть. И они, кстати, очень хорошие. Мы так как удачно, как это он Я не помню, как мы нашли. Они очень хорошо на нем сидят. Он говорит, что удобные, не мягкие. И в них иногда одеваются в ресторан. То да я такая уже подумала, блин, да нахрен мне, блядь, и кроссовка. <laughs> уже лето вдевать надо. Ой, тикток. А я буду кроссовкой. Нет, если попадутся, ну, сейчас осень будет. И еще летом иногда там. Если мне попадутся, я посмотрю на скетчерсы, я посмотрю на пумы. Вот так вот. Просто, что не спеша. Не надо. Боясь, а что я какую-то горячку порула. на, я. Мне надо. У меня, что... У меня есть белые хорошие кроссовочки под широкие джинсы. Тоже неплохо. Э... А, за адидасы хотела тоже там поспориться. Одни пишут, что адидасы супер Супер, короче, классные удобные модели. Удобная обувь. Другие пишут Фу, хуйня, не Те, Тише пишут хуйня, а под їхними комментариями, значит, другие говорят, это вы просто не мерили оригиналы. Ну, думаю, что они самые умные. Я міряла оригиналы. Вот эти самба OG original nie вдобне. Я меряла оригиналы. И они не дешевые, пишут женщины, которые на обувь собирают полтора года, чтобы купить кроссовки за 100 долларов. Ну, для них это... А... И они дорогие. Эти не дешевые, но и недорогие. Есть и по, 300 тысяч... и по 300 долларов обувь я бачила и мерила. Не, ну понятно, что эти... Баленсиаги, там, тысячи долларов, вот такое. Сейчас говорим простом народе. Не дешевая но и недорогие эти и Но хочу сказать, опять же, когда я была в Польше, Стивен и мне купил в кроссовки. И я выбрала, опять повторюсь, я не понимаю в брендах, вдеваю, что удобно, и что люди купляют, то я купляю. Это я затонировала, бачите, а тут все желтое. Да, аккуратно тонировать. И что я хочу сказать? Я в них до сих пор хожу. Это уже 4... 3 года им. Я в них... Ну, не просто я в них хожу, они у меня-то стоят, я их одеваю иногда. Я в них хожу каждый день. И зимой, и летом. И три года. И им взносу нема, я не знаю. Я в них и в Германию мы ездили, когда я тут ставлю, если фоточку найду, я их прям сфоткала, насколько они мне тогда понравились, они такие красиво на ножки смотрелись. Это, тоже очень популярная модель. И они такие удобные. Я их все собираюсь выбросить. Я куплю какие-то другие. Все, говорю, вот эти я покупаю себе белые найки в замену, эти мне TikTok, в замену вот этим адидасам. Все я так говорю, покупаю найки. Найки ношу отдельно, адидасы выкинуть не могу. Так, купила вот рибаки, очень такие широкие, классные, фам, фам, фам. Говорю, Стивен, ты ношу, они как-то, ну, они как бы мне не нужны. Ну, давай, я говорю, уже наконец-то, действительно, вот я выброшу эти адидасы, и, значит, вот эти буду рибаки носить с Денчиком гулять, для... потому что они тоже очень удобные, прям такая хорошая моделька. И, что вы думаете, выкинула? Нет, конечно. Рибаки я ношу так-сяк, иногда а эти адидасы, если дождь, мне на жалко их протерты, о, я их покажу. Сейчас, покажу, Сейчас допью кофе и покажу. Это пипец какие удобные. А вот эти, и они были, по-моему, недорогие. Ну, сейчас не могу сравнить цены, потому что тогда мы там уже в Польше эти злоти платили, не знаю, в долларах. Я же сейчас всю модель и не найду. Я думаю, они были какие-то одноразовой моделькой. Сейчас покажу. А вот эти самбы это, ну они неудобны. Ну что я могу сказать? Ну неудобно. Я, я пошла я же в них прошлась, я просто прошлась по магазину и мне уже я чувствую неудобство. А что буду я какие ходить? А на вот эти Газели я тоже их померила. Та самая чуть-чуть удобнее самбы. Газели чуть-чуть удобнее. Э, но я на них смотрю, это это спортивная обувью ее раскрутили, чтобы продать. Вот одна женщина правильно написала, и я ее комментарий лай лайкнула, я с ней согласна. Это раскрученные модели. Сейчас они крутят вот это вот, рекламируют так вандо Я тут напишу, я уже забыла опять какую-то модель раскручивают. Мне женщина написала, присмотритесь к ним, они, мол, раскручиваются. Да, я вижу, что они раскручиваются, их раскручивают в рекламе, девочки их примеряют. Это и борьбой заниматься, че карате, че для чего они там. Это, уже, О, это ужасно вообще, выглядят ужасно. Ну, Adidas, конечно, молодец. Это маркетинг работает очень прекрасно. Прикиньте, как у них продаются вот эти модели спортивные, которые чисто для спорта. топ, их купляв? Чем у нас так спортсменів. Не, ну, богато спортсменов, но не настолько, чтобы это полмира их это покупало. Вот так раскрутить свою, это, ну, свою, свою обувь, вот так бухать в рекламу. Очень хорошие маркетинговые ходы. Где-то они так зацепили, что все модницы раскручивают, все это одевают, и оно стало модным. На самом деле, это неудобно, это чисто для спорта обувь. Высказалась. Все, допиваю свою каву. кофе з ликерчиком опять. Сейчас покажу вам свои вот эти Адидасы с Польши. Сейчас покажу вам свои вот эти Адидасы с Польши. Три года им вытоптаны, черные уже. Уже их даже их и не мыю, мне уже лень их мыть. Уже думаю, все уже, чтобы они уже были настолько грязные, чтобы уже выкинуть. И что, я их протру, я буду опять ходить. Чувствую. Покажу вам, как у нас тут. Природа пробуждается. У судьи в грязні грязни, ходуви денюсечка, самые самые удобные кроссовки в мире. Ой. Кто спросил показать эту книжку? Не понимаю, зачем она вам надо. Вот это по произношению книга. Прям удивилась. Зачем она вам нужна? Вот она стоит 47 долларов без таксы. С таксой там около 50. Для 6 уроков. Зачем она надо, не знаю.